Кому из нас попадется лучший браулер из вот этого пакетика? Сейчас узнаем. Юля открывает первая. Такого браулера я не видел, блин. За какую команду он играет? Мне попалось... Гэри? Вопрос только один. При чем тут Бравл Старс, ё-моё? Я открываю свой пакет. Ребят, напишите в комментариях, у кого круче был браулер, у меня или у моей жены?